Я не зря себя хвалю, всем и всюду говорю, что любое предложение прямо сразу повторю. Ехал Ваня на коне, вел собачку на ремне, а старушка в это время мыла кактус на окне. Ну о чем тут говорить, стал бы я себя хвалить, мне историю про Ваню он им просто повторить. Ехал Ваня на коне, вел собачку на ремне, ну а кактус в это время мыл старушку на окне. Ехал кактус на коне, вел собачку на ремне, а старушка в это время мыла Ваню на окне. Ехал Ваня на коне, вел старушку на ремне, ну а кактус в это время мыл собачку на окне. Знаю я, что говорю, говорил, что повторю, вот и вышло без ошибок, отчего хвалюсь созрю. Thank you.